Дивисил, латинской ампула, многолетнее или однолетнее растение семейства астровые. Его также называют желтым цветом из-за характерной окраски цветков. Встречается в Европе, преимущественно в южных ее районах, в Азии, в Северной Африке. Растение можно встретить в Крыму, на Кавказе, на Урале, в Западной и Южной Сибири. Дивисил– лекарственное растение, используется для приготовления различных медицинских препаратов, применяется в народной медицине. Самая ценная часть дивисила– это корневище. В корнях содержится до 3% эфирного масла, содержащего такие ценные элементы, как геленин, алантол, инулин и другие полисахариды. Что лечит дивисил? Лекарственные препараты на его основе применяют для лечения бронхитов и заболеваний верхних и нижних дыхательных путей в качестве эффективного отхаркивающего средства. Полезные свойства дивисила используются при заболеваниях желудочно-кишечного тракта, кишечника и двенадцатиперстной кишки при язвенной болезни, а также при мочеполовых расстройствах. Отвар и настой улучшают пищеварение и желчеотведение, возбуждают аппетит, способствуют усваиванию пищи, стимулируют обмен веществ. Лечебные свойства доказаны даже при самых тяжелых формах нерубцующейся язвы. Кроме того, растение обладает патагонным, противовоспалительным, желчегонным, легким слабительным и мочегонным действием. Трава дивисил противопоказана людям с избыточным весом. Она способствует наилучшему усвоению питательных веществ и может вызвать увеличение веса. Зато незаменима при истощении. Много веков дивисил используется как эффективное противотуберкулезное средство. Основное лекарственное сырье растения– это высушенный и измельченный корень дивисила. Из него готовят отвары, настои, сиропы, суспензии и прочие лекарственные формы и препараты. Если видео было полезным, поставьте лайк. Подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новые видео. Будьте здоровы!